с вами мистер Даня. сегодня мы играем на лаунчере Скорленд в сервере Гамма. Мини-игры Sky Wars. Пока мы не выиграем, я не закончу серию. Три победы. Закончу серию. Постараюсь так сделать. Но если я проиграю, то хотя бы один раз я должен выиграть. Просто обязан. Извиняюсь, что вчера и позавчера серии не выходили. Я не мог записывать и выкладывать видео. Мне пришлось сегодня переустановить компьютер. И я его переустановил. И сейчас снимаю для вас видео. Алмазное. А, так, это офигенно. Угу. Так, ну тут-то мало нам что нужно. Так, одеваемся и идем вниз. Так, нам сейчас надо скрафтить вещи. Семь игроков осталось. Стоп, а где верстак? Так, думаю, он тут а? Так, его похоже нету. Ну давайте выберемся. Так, ну у нас железный топорик есть, так что я думаю, с верстаком проблем не будет. так и штанишки так дальше стараемся добраться до самого главного острова я думаю мне сейчас офигенно слышно ну, по крайней мере я сегодня э, установил опять же бандикам и должно быть офигенно слышно я пытался снять э, серии но у меня не получалось там я выиграл три раза и у меня звук не записывало просто. А вот сейчас заново снимаю и не знаю как что будет. Отправимся мы на вон тот остров. Надеюсь там никого нету. Очень сильно на это надеюсь. Да, поехали. Вон тот остров, -то он совсем рядом. Мы дойдем сейчас до него. Я знаю, надоело вам, что я пою. Ну да ладно, я не буду больше петь. Четыре игрока. И вот на ну, главном острове по-любому есть. Давайте постараемся выполнить. Ну, там за деревом. Ну, да ладно, мы вот до сюда сейчас дойдем. Пока они там будут разбираться между собой, мы возьмем и их убьем. Так, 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 так. Извиняюсь за посторонний шум, если вы это слышите. Я не могу просто этот посторонний шум убрать. Ну, я думаю, вы понимаете. Это просто ужас, когда э, на записи есть посторонний шум. Я понимаю это, но что ж поделать? Э, Все всегда случается. Так, ну, отсюда мы... Вот, да, тут кто-то уже был. Видимо, Эндер забрали. А что если мы сразу на тот остров сейчас пойдем? Там только железник. И в принципе мы сможем его убить. Мне кажется, что сможем. Если это железник. Хоп. Да, но он с алмазным мечом. Это железник, да, но он с алмазным мечом. И, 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 и. Кто выиграл, кто выиграл? Хоть бы я, хоть бы я. И, и, и. Меня слили. Ну, он премиум просто. Ему, ему везуху, у него премиум. Так, ну ладно, пофиг. Давайте еще раз попробуем сейчас выиграть О мой любимый остров. Тут у меня чаще всего попадаются оклендры. Ну также не факт, что они сейчас попадутся. Я на оклендре мне не всегда везет. В основном моему брату младшему везет. Так что... Так, ну тут э, нам не повезло. Деревянный меч даже брать не буду, а возьму. Так, железо. Кирка еще одна железная. Зачем она мне нужна? Вон тому пацаку повезло. Э, ой. Повезло. Извиняюсь, вот это я но Вот что, О, круто, смотрите. Вау. Я бессмертный. Офигенно. <свист> То есть я тут смогу их выиграть. Я бессмертный. Круто, круто, круто. Я честно играю без читов. Я вам отвечаю. Вон, подписываемся на канал Макс Ерлашкин. Только наоборот. Подписываемся на канал Мистера Дани. Я делаю офигенное шоу. Так, давайте последний раз попробуем упасть. Мы ведь бессмертные. Опа. И... не сработало, мы смертные. Я уже обрадовался. И тут, а тут, ура, тут всего-то четыре игрока, и мы самые первые. Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, четыре, три, два, один. Запускай. И потом в Hunger Games пойдем. Ока, око, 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 ок. И золотое яблочко. да да я это все вижу. Два золотых яблочка и око. Вот повезло. Даже пять золотых яблочек. яблочек. Так, вот мы тут-то. Да уж. Вот такие вот манубы. Так, ну ладно, давайте на Hunger Games. Ну, вот такой вот я нуб, конечно. Голодные игры или прятки. Ну, я хотела на прятки, а потом на голодные игры. Ну, солдат. О, Крейзи, где меньше всего времени да уж вот тут а мы будем очень долго О, вот тут меньше всего давайте ждать ждать и надеяться что мы будем не сикером и сможем спрятаться и давайте посмотрим сколько у нас маней ой, ой, ой. Вот он. Ноль баксов. Ноль баксов. Это как так? Так, что это за рожа? Понял. Так, давайте осталась одна минута и пока поговорим о развитии канала. Подписывайтесь на канал. Это все, что от вас требуется. И ставьте под каждым видео лайк. Но если оно вам не нравится, то тоже лайк. Я надеюсь, вы меня поняли. На канале нам надо еще раз говорить 40 секунд. Ну, я не знаю, о чем еще поговорить. В принципе, я буду снимать каждый день, буду стараться сейчас у меня последние дни, вот понедельник, вторник, среда, последние дни, я не знаю, буду я снимать или нет, у нас там и диктанты, и контрольные, но я буду стараться для вас снимать, вы меня тоже поймите, а вот все остальные дни по-любому буду снимать, и даже с фродайнером, он вам очень понравился, похоже, 15 лайков под одной серией, это вообще жесть. 3, 2, 1. Ей я присоединился. Оп. Все, я сюда присоединился. 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40. Ладно, не буду считать. Еще 40 секунд нам надо с вами разговаривать. Это так весело, видите. Да, это... Это просто супер весело С вами разговаривать mm -hmm. Лучше бы я ваши лица видел Кстати, что я хотел вам сказать Я могу с вами играть Лично Вы можете написать свой скайп Я вам позвоню Поиграем, оторвемся на видеозапись Так, ну у нас осталось 10 секунд Вот как мы быстро по, э, Ну как бы Да, разговаривали 4 3 а что это за карта? Два, 1 Вроде бы. Я сикер! Я сикер. Вот не повезло. А я буду без брони ходить. Ну а что? что, без брони? Я не лол. Мы должны выиграть. Просто должны. Просто должны их порвать. Здорово, Бахмед. Бахмед. Да-да-да Так, тут надо сразу проверить. А, да, я помню это место. Это моя самая, самая любимая карта. Тут э, лучше всего я прячусь, когда особенно я верстак. Так, вот тут надо ходить все-таки. Вот тут-то где-то они должны быть. Вот тут верстак. Я тут знаю все о них. Вот тут-то нет верстака, например. Стоп. Вот тут-то, да, я вот тут прячусь и меня надо никто не замечает. Но тут все чисто вроде. Да по-любому сейчас где-нибудь да есть игрок. Так, извиняюсь. Это браслет так оторвался. Я вам отвечаю от браслет. Так, если... Блин, тут так много получилось. Вот кто туда прошел, кто там спрятался Если тут никто не спрятался, я просто зря сюда пришел Нет, тут должен кто-то спрятаться Фу, Блин, что реально никто тут не спрятался? Надо бы пойти поискать их, а то у нас 200 секунд осталось времени Как-то не по-человеческому, по если мы ни одного не убьем Да не, одного Нуба мы точно убьем самый мой первый, кто будет, тот будет самый ну Мне кажется. Да, я такой медленный. Так, мы, ну мы выходим на улицу. Все, всем хана сейчас. Надеюсь. Очень надеюсь. Ну, вот тут. Почему так много паутины? Вопрос. Кстати, я вчера у меня в моем классе был этот Новый год мы отмечали. Вообще повеселились очень круто. Также я есть в Одноклассниках. Ну, вы просто найдете меня в друзья, добавите меня в друзья, так же как и у меня в Одноклассниках такое же имя и фамилия. Нет, чуть-чуть другой но я не буду вам говорить что у меня в одноклассниках есть что у меня там нету просто я кому надо напишите в комментариях я вам скажу свой этот, этот, ник да уж вот я ну ни одного не убил вот база верстаков стоп что если вот тут печка будет сейчас что еще без пальма спряталось? Тут должна быть, тут должен быть хоть кто-нибудь. Ну, хотя бы верстак, давай это говнюк, верстак, говнюк. А что это такое? Да уж, в общем, тут мы проиграли, мне кажется. здорово. Вообще прятаться здорово. Если бы я прятался верстаком, меня бы точно не нашли. Ну, по крайней мере, постарались бы. найти Стоп. Чтобы тут проходить, тут надо каждый маленький деталь наизусть запоминать. Все, что как стоит. Стоп. Почему ну, тут и снега нет? Я бью просто по всему, что можно. Просто по всему, что можно. И у нас осталось 30 секунд. Мы так никого и не нашли. 20 секунд осталось. А видео идет всего-то около 10, 16 минут. Ну, я думаю, так где-то подгадываю чуть-чуть. Ну, 16 минут для видео, мне кажется, все. Так, ну, да, я тут же хочу, только не сикером, пожалуйста, прошу, не сикером. Я хочу быть не сикером хочу быть хочу быть не сикером хочу быть не сикером не сикером хочу быть хочу быть не сикером хочу быть не сикером хочу быть не сикером хочу быть не сикером не сикером хочу быть не сикером 30 секунд пожалуйста не сикер угу, угу. давайте потом будем мой канал пиарить ну типа подписывайтесь на канал страдания", а я снимаю видео сейчас Я сейчас снимаю пять секунд. Ой, я верстак. Вы представьте, как мне повезло, что я верстак. Вот тут-то. Самое беспалевное место, мне кажется. Я так хотел бы через таком... Посмотрим, как они меня найдут. он эти сикеры. по идее, не должны не меня найти? Не должны, повторяюсь. Тут, тут, мне кажется, они не будут дождать. О, у меня деревянный меч, пять верстаков. О, вон. Как они такой не заметили вопрос? умная очень умная так ну, у меня меч есть смотрите как глупо выглядит но по сравнению с верстаками я в них ввязался ну сикеры меня не найдут а пока будем разговаривать разговаривать 200 секунд это ужас. Ну, да ладно, зато монетки получим. Так, опять. Так, надеюсь, Сикер меня сейчас убьют Хотя лучше, чтобы не убивал, потому что мне 40 монеток должно прийти, а за эти 40 монеток можно купить на, ска... можно купить на Скарварсе. фигнюшку одну прикольную. 190 секунд. О чем бы еще поговорить? Mm -hmm. Думаем, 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 бум, бум, думаем, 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 -дум, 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 дум, Если хотите, я вам расскажу о школе, о четверти, как я заканчиваю ее. У меня вроде две четверки по истории и по русскому, а все остальное пять повторяюсь, ну да, две четверки, потому что все остальное у меня пятерки. две четверки русский и изо, и то по русскому может быть пять, а по изо уже четыре. ну еще там две с половиной минуты поговорим о о о, о, о 520. офигенный телефон, всем советую. у меня у самого такой же, только там нет play маркета и разработан он на базе Это я не помню как она называется но типа iOS типа iOS То есть айфона Там же тут также нету рабочего стола Там чисто приложение Всем советую телефон классный вот для взрослых уже кому игры не нужны ну, просто, чтобы телефон был. Не, хотя игры там есть, но такие, как Майнкрафт, вот такие игры не нужны, то советую телефон. Некий алюминий 520. Также на выпускном вчера пиццу кушали. Ну, ладно, это неважно. Что бы я еще хотел сказать? Может быть, даже в 31 декабря устрою этот м -м, стрим. Так что... И то, повторяюсь, может быть, потому что у меня времени, вы сами понимаете, не так уж и много. Нам по-любому зададут дофига. Вот уже по истории доклад задали. Э, там хоть какой. Ну, мне вот просто... Мне для вас легко снимать. А вот сам бы я сейчас лежал, наверное, или просто так играл. А если бы у меня не было этих 20 подписчиков, я не знаю, что бы я делал. Ну, блин, я даже не знаю, о чем сейчас поговорить эти 30 секунд. Давайте просто наблюдать. Ну ладно, не будем наблюдать. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И да, вы получили 50, 50 токенов. Давайте проверим мани. И ноль. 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 Как такое возможно? Ноль. 50 токенов. Так, ну... Я играю уже... 20... Стоп. Ну ладно. Я играю уже... 20 с чем-то минут. Думаю, на этом я закончу. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. А с вами был мистер Даня. Всем удачи, до новых встреч. Всем пока.